Ошибочный возврат крипты на 10 миллионов, вирусы северокорейских хакеров, мошенническая схема Honeypot в Telegram. Вы на Крипто.ру, канале крупнейшего ресурса о криптовалюте в Рунете. И это 4-й выпуск нашей рубрики криптоскандалов. Подпишитесь на канал, поставьте лайк и нажмите на колокольчик, чтобы не пропускать новые видео. Представьте себе, на ваш банковский счет случайно поступают миллионы долларов. Что бы вы сделали? История, о которой пойдет речь, показывает, как одна ошибка превратила жизнь обычной австралийской пары в криминальную драму. В мае 2021 года криптовалютный энтузиаст из Мельбурна Джатиндер Сингх решил перевести $100 на свой счет в Crypto.com. Но что-то пошло не так. Компания отклонила его депозит из-за несоответствия в именах и пообещала вернуть деньги. Но вместо $100 на банковский счет его партнерши Тева Манагари Манивал поступили $10 миллионов. Вот это поворот! Сингх, по его словам, искренне верил, что выиграл онлайн-конкурс, когда увидел такую крупную сумму на счету. Не теряя времени, он попросил Манивал перевести деньги на совместный счет. Уже через пару дней она сняла $10 миллионов чеком в банке и отправилась за покупками, среди которых дом стоимостью почти $1,5 миллиона и перевод $4 миллионов на счет в Малайзии. Ошибка была обнаружена спустя 7 месяцев после того, как Crypto.com провела внутренний аудит и заметила пропажу средств. Банк потребовал возврат средств, но Манивал и Сингх не спешили этого делать. Сингх продолжал утверждать, что выиграл в лотерею и не думал, что делает что-то неправомерное. Однако, как выяснилось, Crypto.com на тот момент не проводил никаких конкурсов. В итоге Манивал была арестована в аэропорту, когда пытался улететь в Малайзию с билетом в один конец. Сингх был задержан спустя неделю. Пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло. Оба предстали перед судом. Манивал признала свою вину и получила наказание в виде 18 месяцев исправительных работ, а Сингх все еще ожидает окончательного приговора. Согласно отчету ООН, в конце прошлого года хакеры из Северной Кореи украли $147,5 миллионов в криптовалюте с биржи HTX, а затем отмыли их через платформу Tornado Cash в марте этого года. Недавно стало известно, что северокорейские киберпреступники взяли на вооружение новые методы для взлома сетей. Согласно данным Национального центра кибербезопасности Южной Кореи, злоумышленники воспользовались уязвимостью VPN, чтобы распространять вредоносные программы на уязвимых системах. Интернет! Он нам не нужен, интернет ваш! Предположительно, эта атака связана с инициативой Ким Чен Ына по модернизации заводов Северной Кореи. Целью хакеров было похищение коммерческих секретов из Южной Кореи. Не обошлось и без участия печально известных групп, связанных с Lazarus. На этот раз в операции задействованы группы Kim Suk APT-43 и Andariel APT-45, которые действуют под руководством ГРУ Северной Кореи. Интересно, что эти группы впервые одновременно нацелились на один и тот же сектор для достижения конкретных правительственных целей. Пример такой атаки был зарегистрирован в январе этого года, когда хакеры взломали веб-сайт южнокорейской строительной компании. Злоумышленники обманным путем обязали сотрудников установить вредоносное ПО, замаскировав его под поддельное обновление безопасности. Камера? А я думал, сова. Чтобы сделать все правдоподобным, они использовали легитимные подписи корейской оборонной компании, что позволило обойти антивирусные программы. В другом инциденте группа Andariel использовала уязвимость в VPN-протоколе, чтобы распространить поддельное обновление. Вредоносное ПО Dorarad похищало важные файлы, включая чертежи машин и оборудования, и пересылало их на удаленные серверы. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Огромная популярность Telegram привела к тому, что мессенджер стал идеальной почвой для криптоскамеров. План скам. Заскамила мамонтов. Одна из самых распространенных и опасных схем мошенничества Honeypot позволяет злоумышленникам обманом выманивать деньги как у новичков, так и у опытных криптоэнтузиастов. Honeypot в переводе с английского «медовый горшочек». Но, как говорится, не все то золото, что блестит. В данном случае это приманка, которую используют мошенники, чтобы выманить ваши деньги. Мед, если есть, то его сразу нет. Как это работает?
Мошенник создает криптовалютный проект с суперпривлекательными условиями. Это может быть новая монета, перспективный проект или что-то еще, что заставляет людей верить в легкие деньги. Но все создано только с одной целью – выманить ваши средства и конфиденциальные данные. Но я спросил, мошенники они или нет, они сказали нет. Как же они заставляют людей поверить? Все очень просто. Мошенники играют на эмоциях и желаниях. Упущенная прибыль. Все вокруг уже давно в крипте, а ты еще нет. Может, пора начать? Жадность. Кто откажется от возможности быстро приумножить свои деньги? Особенно, когда это подтверждают популярные блогеры. Неосведомленность. Многие новички просто не понимают, как работают инвестиции и блокчейн. Тут-то их и ловят. Сначала вас уверяют, что все легко и безопасно. Мол, вложи немного, попробуй. Но потом включаются психологические манипуляции. И жертва не только теряет все свои деньги, но даже берет кредиты, чтобы вложиться еще больше. Яркий пример такой разновидности Honeypot – проект полуторагодовой давности трейдера Иссы. Он потратил несколько месяцев на то, чтобы собрать аудиторию собственного телеграм-канала численностью в 57 тысяч человек и завоевать их доверие. Для этого блогер анализировал крипторынок, давал сдержанные прогнозы о котировках основных валют и токенов, настойчиво подчеркивал, что не призывает никого совершать конкретные сделки, которые могут оказаться рискованными. В какой-то момент Исса предложил своей аудитории приобрести собственные токены TEG X100 и ISC через биржу PancakeSwap. Управление ценой этих токенов, а также вывод средств были доступны только создателям контрактов. Инвесторы проекта, судя по всему, пренебрегали мерами безопасности. В контрактах была заложена невозможность вывода монет. Этим и воспользовались мошенники. Создатели, которые обнулили пул ликвидности контрактов и вывели средства, в основном через биржи FixFloat и Binance. Как защититься от Honeypot? Чтобы не стать жертвой подобных схем в Telegram, проведите аудит смарт-контракта монеты, в которую хотите вложиться, через специальные сервисы. Изучите официальные сайты или страницы в социальных сетях, отвечающие за токен, который хотите приобрести. Посмотрите проверенные рейтинги трейдеров, проверьте информацию о времени создания канала, отключены ли комментарии на нем, удаляется ли какая-то информация. Проанализируйте информацию, которая выкладывается на канале через Google или Яндекс.Картинки. Это поможет отличить реальные данные от фейковых. И проверьте, когда была создана страница администратора канала, например, через ресурс NiceGram. Спасибо, что были с нами. Обязательно посмотрите на канале прошлый выпуск криптоскандалов, в котором мы рассказываем про самую крупную кражу криптовалюты в России с биржи BTC. Знаете истории поинтереснее? Пишите в комментариях, и мы расскажем о них в следующих выпусках. Пока.